я свою форму я себе покупал. Потому что это единственная бригада, где разрешалось носить, в чем тебе удобно. В чем? <связать> на это не ставился учет. Нам, да, Родина выдавала украинские камуфляж, да, там, украинские бронежилеты. Каждый выбирал себе сам. Скажем так, остро нуждались в касках, потому что железная каска, хотя она тоже, я скажу, очень держала многих. И пули, и прямые попадания на ребят выносили. Каска пробита, человек, все, живой солдат, все, вперед. Ну, есть, да, есть там килограммовые каски, э, легкие бронежилеты, они 30 килограммовые. Если собираете, действительно, если есть солдат, ну, смотри, куда он пойдет воевать. Если тероборона, там обеспечение слабее. Но им на первых этапах этого не надо. Если это десантное подразделение, у него 100% обеспечения. Сейчас вот буквально новая форма украинская, новая берса. Ну, каждый под себя, я думаю, так, каждый солдат готов все подогнать форму, в чем ему удобно взял, да, там удобно в кроссовках, бегай в кроссовках. Удобно в американских ботинках, бегай в американских. Тут все зависит от человека. Предметы первая необходимость. Ну, форма все. Ну, это форму дают. Бронежилет полегче, поудобнее можно себе самому купить, потому как это, ну, это, это своя одежда, чем я, как удобно будет воевать. Перчатки тоже по желанию они абс... Очки, обычные очки тактические. Вот это надо. Их нету. Очки, пыль, грязь, вот это они держат небольшие осколки. Все остальное. Это очки надо. Каска килларовая надо, потому что она легкая практически. Бронежилет легкий и прочный, нужен. По форме где-то так. А то, что брать, это, я не знаю, влажные салфетки там надо. Пол, -пол мешка брать их. в ну, нижнее белье во-первых, надо научиться его стирать, а не выбрасывать, а потом рассказывать, что волонтеры не едут. Говорю, а раз и нам стирай. Так что тут зависит даже детвору надо научить всему, и они будут, да, там, нижнее белье. Это каждый сам под себя берет себе там зубную пасту, щетку, это же все понятно. А жизнь продолжается даже в армии, даже под обстрелом мы стираемся, слушаем тему кофе, невзирая там. Действительно, на лёд, который да, в стороне идет, все, можно двигаться, можно жить. Да? Если там непосредственно идет, тогда все, все полдня вымерли, все сидим, ждем, пока пройдет. Потом начинаем отдых. Если где-то рядом, тогда все, жизнь идет обычно, как вы на работу, таким мы работаем. Делаем технику. Это такая же работа, как и все. Так что, не знаю, вот эти, все, все что касается, все, что можешь, особо много тоже брать не надо. Ну, какой-то небольшой комплект там, да, там, три пары, пять пар того, пять пар того, там, гимия, белья, мыло, это каждый себе возьмет. А вот тактические очки, киловары, киловар, каска, бронежилет, я думаю, стоят, смотря ту куда пойдет. Бронежилет четвертого класса весит 11 килограмм, пятого класса весит 13 килограмм. Что тут важнее, вес или все-таки класс? Пятый класс совет какой? Наш или западный? Наш. Если наш, то он на класс еще выше, чем западный. Довольно-таки пятый класс все вперед. Если ну, спасет, скажем так, от прямого попадания, а не от, от налета если. Ну, а вес, он, он тяжелее, что в бою важнее. Тут в бою лучше пусть будет вес, особо ты. Там как таковой, идет партизанская война, я переключусь, идет. Полный рост никто не идет. Я за всю войну видел только раз на меня шли, там пытались захватить высоту. Все остальное идет из-под тяжка, ночью, не ночью, с нулевой линии, со стороны России, курсанты российских училищ и так далее и тому подобное. Отрабатывают на нас все остальное. Сепаратистские колонны и эти все террористы, они нам не враги, это дети, которых, которым даже ну, стыдно назвать врагом. Это не враг. Они не умеют толком ничего. Они просто пугают, не дают людям жить. Просто делают вред. А уже регулярные войска российские, это да, это, это противник, который на голову. Ну ничего, мы ему тоже давали отпор. Сейчас уже десантная бригада Рязанская уже несет потери, уже у них идут отправка Груз 200 на Россию. Так что, в принципе, бояться никого не надо. А в бою, ну... Но я думаю, лучше пятый класс, чем. Mm -hmm. Ну, особо там никто. В основном пересидеть где-то что-то. Бронежилеты очень спасали, каски спасали. Ну, по моему опыту, поверьте, я пробегал в платке без каски и с таком бронежилете, в майке. Ничего. Все зависит от человека, как он. Чем смелее идет бой, верх к нему ничего. не нет, да? Совершенно. Когда ты начинаешь понимать, что у тебя там все-таки жена каждый день звонит, чтобы вернись живой. Бабушка, дедушка, и он начинает, все, я должен вернуться, начинает теряться, начинает бояться, все. Итог, плачевая. Пока идет смело, пока все хорошо. Ну серьезно, я в платке в бандане пробегал. Ну да, но чуть-чуть контузило, Ну, телефонку, ну не попали. Машину пробили тоже над головой. Ничего. Да так. Если грамотно действовать, чуть-чуть бы нам больше времени, чуть-чуть бы нам откататься на полигонах. Мы были в достойном ответили. Я думаю, сейчас возродим армию, станет общественность, подымет, прекратится это все, там, в армию пойдут. Не только уже приходит ну, плоскостопие, а он будет. Ну, куда ему бегать? Когда закончатся взятки военкома, тогда придет нормальный боец. И тогда его папа подумает, что чем обеспечить армию. Вот и все. Придет мажор, придут вливания в Ну, я думаю, так. победим. Какое моральное состояние бойцов после того, как они вернутся? Честно вам да. сказать. Но ну, им надо время отдохнуть, сейчас так сразу, если тебя с окопа вытащили и спросили, ты пойдешь, он скажет, не пойдешь а пройдет неделя две реабилитации, с ним поработают психологи, он восстановится, он посмотрит на всех, на вас, да, там, на своих родных, на город, который встал. Он скажет, все, я пошел снова, мое место там. И так скажут все, стопроцентно, но им надо время. Я сейчас пока боюсь судить, вторую, только полторы недели, как бригада вышла. Я вижу этих ребят, я помню себя, я там раньше чуть-чуть меня вывезли, я себя помню и сейчас вижу их состояние. Соответственно, делаю все так, чтобы уже переключаем их с госпиталя в гражданские больницы, благодаря тоже городу, благодаря волонтерам помощи. Пролечиваем быстрее, и они уже понимают, что они готовы в бой. Ну пусть не все пойдут, пусть кого-то отберут, кто-то контуженный, кто-то у кого-то там. Разные вот варианты, ну процентов все 30 вернется, это будет хорошо. Но в итоге вернутся все. Пусть даже всегда в городе, но он вернется, он пойдет в самооборону, если он не может. Или как я там вернусь, я равно там организую партизанский отряд. Это сто процентов. Если не буду заниматься волонтерством, то буду заниматься непосредственно обучать или курсантов, или солдат. Ну, вот это так. Тут такого не может быть. Любовь к родине она безгранична, безвозмездно, невзирая на то, что там родина не дала мне ни квартиры. Мне это забрало кучу здоровья 17 лет. Я все равно я готов ее любить и работать, потому что это надо. Я вижу, зачем это все. Так что обижаться здесь и задавать вопросы. Ну, вот вопрос о том, что пойдут, не пойдут, и надо адаптироваться. сейчас работают психологи, волонтеры приходят. Реально, ну, я думал, я попал честно, в другом. Прихожу в казарме, солдаты рисуют красками. Я не понял, что они делают, даже все. Другом солнышко, говорю, все, ребята, что собираемся едем, они ну, вижу психолога. Говорят, это мы говорит, тренинг проводим. Они действительно расслабляются, действительно у них все, они переодеваются вот до президента, до прибытия, они все уже нормально, все готовы. А так не хотели даже форму одевать. Проходит время, они уже готовы, они уже солдаты снова, они уже уже приходят новые, они уже смотрят, они все салаги, все, ребята, давайте мы вас научим. Ну, вот так где-то происходит. Это гордость действительно... Даже ты, если в себе засомневался, ты посмотрел назад, посмотрел на лица своих родных, родных близких, девчонки там, глаза посмотрел, и снова пошел. И уже радуется, и уже чувствует свою значимость. А когда ты понимаешь, что тебя кинули, никто тебя не любит, тогда, соответственно, все плохо. Что, надо поддерживать, тем более своих, вот, в своем городе, ребят. Ну, зависит все от подразделения, куда попадает, что ему надо. Это надо все конкретно узнавать. Там непосредственно он пришел. Он сказал, проблемные вопросы, мне надо вот это. Все. Или там собрали денег, пусть будут. Вернулся ребята, надо будет, помощь, надо будет реабилитация. У нас есть пример, ну, пару фирм, по-моему, которые оставляли зарплаты ребятам и вернулись они ранеными. Однодневный заработок. Вся фирма по Украине собрала ребятам на реабилитацию. Вот тоже позитив, плюс это по вот, коллектив помог. Молодцы ребята. Ну, тем, кто не вернулся, понятно, мы тут уже тоже президент, родина, государство, что мы помогаем. Родина, еще у нас эксцесс был, как, помните, созванились по поводу вот этого российского телевидения, что может, по вам была информация такая интересная по русскому, да? о полном уничтожении да, это с 12 числа нас под бой под могилу, Да, написали, что Бендеровскую бригаду все разбили. В этом бою я участвовал, мы три часа, ну, писали сутки. Мы три часа были, но вышли оттуда. Благодаря нашей авиации мы развернулись, нашу колонну, в общем, завели, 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 завели прям в лоб под них. Мы оттуда вышли, у нас потери с минимальными потерями. Абсолютно 15 раненых, один, один не вернулся из боя человек. И все, по-моему. Ну мы вышли. Интернет весь пестрил, и русские новости рассказывали, что нас всех разбили. Это всего лишь была небольшая группа. Вопрос, можно? Скажи, пожалуйста, кто больше посещает вот, именно передовые с депутатов, из с руководителей? Кого можно больше там больше и часто видеть среди вот этих боев на передовой? Передовой. Не приезжают, пока еще куда можно доехать, Сейчас где, если ну, мы стали в окружении, наша бригада, мы зашли и кольцо за нами замкнулось. Мы стояли в полном, ну, искали пути, как нам прорваться нашей колонны с Николаева. К нам не приезжал никто, кроме себя самих мы не Никого не да. Мы себя спасали сами, тихонько выходили, руководство нам помогало всячески. Ребята героические поступки совершали, проходя колоннами, вот этими обозами. Через эти все лазейки, фугасы и все остальное. Так что там у меня такие вопросы спрашивают. Мы не в той ситуации были просто. Где-то были, были генералы, были полковники, но где-то возле нас по бригадам они на копы, бригад, там где можно дойти, ну это, скажем так, они доходили. На передовую, ну зачем там, они не вернутся. Ну то смысла. А сколько человек ушло с вами в сколько, ну, сколько вернулось обратно? Ну я тебе так не скажу. Есть списки в интернете, есть списки по 79-й бригаде, кто не вернулся. За свое, за свое подразделение я тебе могу сказать. У нас 76, там, 76 человек, 2 не вернули, И всего лишь 3 единицы техники вернули назад из 100. Людей сохранили практически, а ну, технику разбили. Приравниваются ребята, участвующие в боевых действиях, по сравнению как афганцы, участники Великой Отечественной войны и прочее. Погибшие я не виду. Да, конечно. Сейчас нам каждому солдату дают справку, он участник АТО. Ему положено указом президента 10 соток земли под застройку, бесплатный проезд, но это уже когда будет окончиться все и дадут удостоверение. Коммунальные услуги пересчитают. В принципе, да, идет это. Сейчас это пока формируется. На местах этого еще не знают механизма, как сделать. Ну, указы есть, будут закон реформация какая-то, будут что-то делать, и я думаю, ну, не всем, ну, как-то, не всем сразу, в смысле. Не всем сразу, но потихоньку, по очереди, ну, все получится. Да. У меня на улице очень часто спрашивают, а если начнется бомбежка, что будем делать? Куда нам бежать? Честно, ответить, это каждый должен, чтобы понимать, что там я пойду воевать, начните с самого элементарного, соберите сумку дома, возле выхода сумка с вещами, куда в подвал. Вещи, документы, какой-то спальник, каремат какой-то, или подумайте, где есть погреб. Это, это не смешно, это вот документы, все должно лежать вот на выходе. Вот девчонка, вот село, село Курахова, это под Маринкой, Маринкой и сразу в Донецк Вот они тоже, они украинское село, они там ели тоже 50 на 50, они держатся, она тоже мне часто спрашивала, я ей объяснил, сделать для начала вот сумка, и вышла с ребенка под мышку, за сумку пошла в поле. Все, она да, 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 потом все, смс приходит, все, пять минут собирала какие-то вещи непонятные. Эти пять минут казались вечностью, пока не убежала в поле, когда, ну, при начале бомбежки, вот и все. И потом все, сумка, с вещами, это не шутки. Когда у тебя будет уже сумка, ты знаешь, ты безопасен, все, вся семья выйдет. Выйдет вот раз прошлись даже в гараж, там, в подвал куда-то, или вышли даже на улицу, просто где-то какое-то укрытие нашли. Все. Это уже спокойнее. Все. Следующий этап уже. Как-то уже защищать свой дом и все остальное где ближайший лес, и как мы туда. Но для начала надо начать с того, что там средства личной гигиены, какие-то есть сумки, какие-то вот документы всегда под рукой, чтобы можно было вовремя есть. Это вот всем, начиная с Донецка, там уже люди научены, там это все у них стоит. Только бомбежка, они взяли, спустились в поле. Все, посидели полдня, закончилось, они вышли. Вот, если как бы попали в котел, вы было что такое может быть? Ну, конечно. А почему? Мы выполняем приказ, идем вперед. И все, бьем врага. А то, что в котел попали, ну попали. Ну вышли, выбили. Отбились, вышли. Все... Я просто кинули на расстрел. Не верь никому. Не Есть у нас грамотные командиры. Мы выполняли закон президента, указ президента о защите границы. Ну, а как там получилось это же уже дело пятое? Никто не знал, что Россия им мешается. Никто не мог даже предполагать. Мы должны были красиво стать, очистить все там, зайти, почистить эти города, не выпустить сепаратистов этих назад. Вот и все. Ну, получилось как получилось. Ну, никаких там обид там этот. Ну, может, кто-то есть такое мнение. Ну, пусть человек волен думать, что хочет и говорить. А... Правду все равно узнаем попозже. Она все равно будет. Пока маем, то шумаем. И если с честью пронесли, не сдались в плен, не... хотя мы воевали даже с этой 72-й бригадой, ребята, которые ушли в Россию и сдались, мы с ними воевали. Не, не, я не думал, что они пойдут и сдадутся. Мы их поддерживали, прикрывали. Вместе хлеб ели, там, воду делили. Ну, так получилось. У них чуть-чуть они шли назад. Наших ребят раненых тоже через. выводили под самым кордоном, тоже с участием российских пограничников. Там двояко как-то. Тут они помогают, там они бомбят. Так что пока правда не узнаем, я тебе не могу ответить на этот вопрос. А с добровольческими батальонами у вас была какая-то взаимодействие? Ну, скажем так, мы в основном, считая, резервисты, добровольцы. У меня подразделение все пришли в армию добровольно по призыву не штатные военные. Я имею в виду Донбасс, не не Это у нас, я только с территориальной обороны, вот они за нами, мы идя вперед, мы оставляли за собой чистый город, да, блокпосты, мы уходили вперед, за нами занимала оборону, территориальная оборона подразделения. Они становились на наше место, мы шли дальше. И вот в таком ключе мы шли, ну, как бы, и, где своим присутствием, вытесняя эти все банды формирования, это очень хорошо показало дело... Приднестровье, под Одессой, туда пограничники все сообщали, что вы только подошли, люди туда просто топами ушли. Грибники по 10-20 человек не ходят через кордон. Ушли бандиты. И в таком вот пошли, пошли, пошли. И где даже уходили, где становился сам город, бывали такие. Вот всего раз и стало все на наши вот укрепленные районы. Они стали, они сами держали, они дежурили. В принципе, продолжая не, ну, как соблюдать мир, порядок, не пуская туда никаких то там правых, левых и непонятно кого. Есть украинский флаг, тем более, когда все, есть держава. Все остальное, это незаконные банды формирования, которые надо не, если, если не словом, то делом уничтожать. считать Владимир, как местное, местное население, вот очищенных городов, как они воспринимали, то есть как -то Замечательно, они? Лихо, вот это, вот, они их? только -то благодарили ну, мы особо не участвовали в таких вот полномасштабных зачисток. Мы прошли по кордону, даже, ну как, люди вначале, да, там, 50 на 50 или вообще молча смотрели нам след, ничего не говорят. Но после того, как они увидели, что в соседнем село разрушено, да, они уже все, они не хотят свободы. Они, все, ребята, куда вы уходите? Вот в момент даже передачи этих по куда вы уходите? не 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 кто нас будет защищать? А, ну как, вы же как-то сами собирались охранять там свою свободу и независимость. Не-не-не, не хотим, там село разбили полностью, нет его. Все, за нами заходят другие, другие. Ну, люди видят, в принципе, всех, кто, я не знаю, почему такой стереотип сложился, что там украинская армия, какие-то варвары. Это ерунда полная. Я никогда видел, что да, действительно все хорошо. И это когда люди один, два, три человека, потом начинают уже весь город там съезжаться, ездить, помогать как-то. все идет, все идет на надо... прогрессирует. Да. а смотрите, почему все-таки не получается закрыть он... Вот эта дыра остается через не Это физически, не пока, пока просто надо. Туда много техники, много людей. Это просто будет дурно, ну, как бы это. Нецелесо... <клыш> Нецелесообразное потери нести там вот, Когда идет вот сейчас все эти последние события, когда идет оттуда огонь, вот, мы его просто не в состоянии так закрыть. Вот. Когда вся Россия стоит на кордоне, а потом пока, ну, может, позже, да? Тут в основном политика играет. <связывая> Скажи откровенно, Выдали такой случай, что вот вы встретились с российским солдатом вместе, вы откровенно с ним беседовали или, или может кто-то другой и друг другу сказали, куда же ты идешь, брат, брат? В основном в основном э, российский э, спецназ, российский э, в общем, контрразведчик разведчик, они все в плен не сдаются, Они все подрывались. На гранатах они не сдавались. В плен шли только наши, наши вот хохлы, там, буганчане, местные там, села. Эти, да, у них кишка тонка, их брали в плен. С ним, ну, с ними разговаривать нечем. Он ничего не понимает, у него три класса образования, он, ну колхозник, которого там пообещали 10 тысяч гривен в конце месяца и дали автомат. Все, он кроме самогона ничего в селе не видел. Но ну, это, это совсем не противник, но ну, такие только попадали. Ребята, может быть, и брали. Так я встречал только. Ну и больше такого особо не было. Значит, они не выходят на прямой бой, на прямой контакт, не идут. Такого нет. Это не вторая мировая война. Это война масс масс-медии, война технологий и вооружения. Mm -hmm. Так что тут как были какие-то вот видишь случаи там военных, там. Ну не знаю. Тут и война чести. То есть каких-то вот с нашей стороны или с их стороны. То есть какие-то вот. У меня многое. Мне это самое. В mm плане -hmm. то, что. Ну как бы чистая честная война. Было, Ну есть моменты честной войны когда сепаратисты на машине, их гонят, они уезжают, заезжают на российскую территорию, выезжает русский, русская армия, да, там выезжает Шилка, Тунгуска, разрезает этих сепаратистов три машины, ну и наши ребята стоят и не могут понять, сейчас одно нажатие их тоже не может Российские пограничники войска собрали трупы, вывезли нам, выбросили, ребята, до свидания, забирайте их, они нам не надо. Вот такое было. И в то же время, на следующий день же, с их стороны опять идет уже бомбежка пана. Такого особого. Попиющих нет, просто как бы, очень пациент. противно, когда украинец, да, идет с тебя, ну, наш человек, да, вроде бы, идет вот с автоматом, это противно. Объяснять то, что я иду защищать женщин и детей от бандеровцев. Ему показывают, ну, где ты тут кого видел, какие бандеровцы. Меньше смотреть российских каналов. Под посолку все, а вообще меньше. И наш телевизор тоже. Есть свое мнение, есть что-то в душе, есть, да, если есть в паспорте в Украине тут уже Даже если ты ее не любишь В Случаев очень много всего. Может быть, есть какие-то случаи интересные? Сам, как <связь> дедушка, который по второй войны там 4 года пробыл, у него случаев очень много. Как это два месяца война там была, ну, и до сих пор идет, тут и случаи надо. Тут сейчас надо объединяться и дальше идти в бой, дальше помогать ребятам, где-то, скажем так, не кино, это жизнь, это реальность, то, что Украина сейчас действительно, уже, смотреть на эти все какие-то грузы гуманитарные, Европы и все остальное. Мы имеем здесь, мы имеем очаг, котел этот войну, боевиков, и вот с этим надо бороться сейчас. А можем мы сами стать? Можем ли мы сами просто ставить? С ними, да, если Россия не прекратит это все безобразие. Оружие загонялось, так и загоняется. Вертолеты перелетают, сгружают.

Да. Так что давайте делать, просто каждый день вставая, что я сегодня сделал для спасения страны. Все, когда начнешь так себе задавать вопросы или каждый вечер, пусть от маленького. Все. Да это, ну не знаю, это каждый это внутренний должен быть. Что я сегодня сделал? Ничего. Значит, завтра надо два дела Да. Когда ты начнешь так делать, все будет хорошо. Так само, как я деньги зарабатываю. Что я сделал, чтобы заработать? Ничего. Значит, нет. Точно так же для спасения. Тут, если каждый человек, да, спаси одного, спас, спасешь меня, все. Это не я сказал не сказал Философ. Спаси одного родиного бойца. Каждый по одному, как бы поднимемся. Будет все хорошо. Так вот, что вы родители. вы, если вот в душе несете, да, развиваете. Также продолжайте. Действительно, это добро не забывается, оно не кануло в воду, оно нигде, это все никуда не, не рассовывается по карманам, оно несется в сердце. Да, там все можно выпить, съесть, там но память не сотрешь. И, тем более, все, в принципе, здесь все с области, кто с Херсона, ребята, кто откуда, и ваш город все знают. И даже сегодня вот, выходил из госпиталя, спрашиваю, на Селюпинск, спрашиваю, как на, на Херсон, ну, с города выскочить. И просто парень говорит, все, поехали, я тебя проведу, он тоже волонтер Где Я тебя проведу. Я говорю, не надо это мне скажи просто, я сам найду. Вот. До того просто объединяет нацию, объединяет народ. Ну и дети на этом примере вырастут. Все, тоже будут душе нести стих. Отношения своих родителей, бабушек, дедушек. Да? Да. Спасибо, вам